Львов по-прежнему утопает в мусоре. Время идет, а зловонную проблему не решают вообще. Львовский мусор отказываются принимать абсолютно все города. Местные власти не знают, что с этим делать, но, видимо, это их не сильно и огорчает. Десятки миллионов, выделенных на стабилизацию ситуации, попросту деребанят между собой соратники мэра Садового. А в наши руки попали документы, в которых отчетливо видно, как годами мэрия игнорировала нарастающую экономику экологическую катастрофу и не замечала настоятельной рекомендации и предупреждения многочисленных экоинстанций. Почему городские власти не предотвратили мусорную катастрофу и как сегодня осваиваются бюджетные деньги, которые выделены на борьбу с обходами? Мусор со Львова уже не первый месяц кошмарит всю Украину. Киев, Днепр, Николаев, Луцк, Черновцы – и это далеко не полный список городов, где люди сбунтовались против вывоза львовских отходов. Однако на львовской свалке тоже не утихают скандалы. Жители окружающих сел уже устали от кулуарных попыток городских властей замять вопросы, а не решить проблему. Привели до того, что загинули люди и гинут люди от экологической ситуации. Тут есть много матерей, много Людей, які потерпають від від цієї екологічної катастрофи, і тому громадськість хоче взяти нагляд за роботами в свої руки. Представителі горсавіта з трудом здержують жителі від радикальних дій. Почали працювати вже не у до відкритому такому просторі, а у міській раді, щоб робота була конструктивна. Когда власть загнали в тупик, мэр Львова Андрей Садовой решил попросту подкупить жителей села Малехов. За возможность дальше вывозить мусор на аварийный полигон пообещал Малехову до конца года 60 миллионов гривен а также достроены детсад и школу, и даже, вы вдумаетесь, бесплатное водоснабжение. На прямой вопрос, когда ждать тендеров и инвестиционных конкурсов для решения проблемы мусора, ответа нет. Все зараз я просто должен Конечно, и зачем планировать тендеры, когда можно под шумок выделять миллионы на перевозку мусора в другую часть страны и делить деньги на стабилизацию полигона между малоизвестными фирмами без конкурсов. А это почти 40 миллионов гривен. Мы решили наведаться на полигон и посмотреть, как идет работа. Работник, который встретил нас на месте, не знал, из какой он фирмы. То он работает сам по себе, то его взяли по подряду. Как а, и Какая называется ваша фирма? Там передумай технологию. Вас взяла по подряду эта фирма, да? Ну так на, на пару дней, чтобы я заработал, документ, ну, я бы, знаете, выполнял документацию. Вот они сделали там какую-то дорогу, я там... Роблю те, що вони зробили, і пишу те, що зробили, я відносно проєкт. Я зрозуміла. А ви є представником якої компанії? Ну от, я ніякої компанії, я сам Ага. Красен не роблю. Я не знаю, що я не фінансист і не приватний. Чорний, все. В то время, когда городской совет полным ходом осваивает государственные средства, эта инспекция даже не знает, какие работы там ведутся. Говорят, к ним никто ни с какими проектами не обращался. Жодной проектной документации, про что говорит Гирхир нагляд разработанный проект, и саме экспертиза для Державной экологической инспекции в Ульевской области не надо. Болі того, ніхто із чиновників не вважається з екологічними проблемами. Проза і не зникала, ви знаєте, що там була тріщина утворена, тобто вона і надалі залишається. Тріщину жодної дії стріщиною не зроблено. так вчиняти якісь дії щодо звезнення сміття це знову ж таки може привести до якихось летальних випадків. Це ж касається загрізнення токсичним інфільтратом городської каналізації ріки Полтва, яка впадає в Віслу і навіть сусідню Польшу. Ми вже пред'явили претензії до Львівводоканалу і до Львівської міської ради щодо сплати суми заборгованості. Сума заборгованості становить, якщо я не помиляюсь, 141 мільйон гривень. Буде прокуратурою. порушено криминальные проведения, в межах следствия будем и выяснять. Интересно, что претендуя на миллионы в инвестиционной заявке к Минрегион Буду и Минфину, Гурсовет, мягко говоря, коверкает факт о состоянии полигона. Например, чиновники Гурсовета указывают, что видеонаблюдение там стоит 2010 года, деньги на которые они выделили только в июне этого года. Ціні заявці, яку Львів подавав на отримання кредиту, було вказано, що відеоспостереження, тут існує з 2010 року. Це, ну, це правда? Чи... Ну, це передбачалося, напевно. Як ви самі бачите ніякого відеоспостереження. Ну, відеоспостереження було <кхів> при в'їзді на КПП, там ну, фотографували машини, номера машин, які приїжджали на вагу і, і важилися. Потім вже мало на увазі таке відеоспостереження. Разоблачаем еще одну ложь о газоотводной системе, которая должна быть на полигоне. По крайней мере, так пишут чиновники в заявке, прося денег на ее реконструкцию. Мы были очень удивлены, когда услышали от специалиста Герхимпрома, что эта система никакой реконструкции не подлежит. Конечно, там, где гавса мало, ты свердловины, данные части свердловины засыпаны сметям. И они уже не актуальны. Их треба, если делать и треба все поновлювать. Городские власти Львова обманывают контролирующие экологические службы и строят на полигоне, что хотят. Втихую привлекают фирмы без конкурсов и пилят на этом миллионы бюджетных гривен. Откровенно врут зарубежным инвесторам о том, чего уже давно нет на полигоне из-за бесхозяйственности тех же чиновников. Обманывают жителей Малехова и пробуют деньгами заткнуть им рот. Ну, последние пока не подаються. впервые за 50 лет они ощутили, що такое дышать свіжим воздухом, коли мусор на свалку не вивозять. На сьогодні ці всі заявки заявки і 66 претендентів проходять оцінку їхнього фінансового стану. Більше інформації немає, тобто коштів нас ще немає, як заявляв недавно ще буквально мер по поверненні з Києва, що кошти в нас вже в кишені.